Привет! Приехали мы сегодня на вот этот кран Фу-23Б. Сейчас полезем наверх, что-то у нее с грузовой лебедкой у Ларисы. Сейчас посмотрим, что там случилось. У меня есть маленькое подозрение, что там за проблема. Но вот она только что работает, уже сейчас только что Вира давала. Слышу грохот какой-то неприятный. Ну сейчас проверим, посмотрим, что да как. Давайте встретимся наверху. Прилезли на кран. Надо было показать, а мы в принципе сейчас и покажем, что нам сложно, что ли. А ну включи кран. Так, включили кран. Да, Вира? Сейчас покажем, что оно. Задолбали, мне проверить надо. Так они вяжут его. Сейчас. А то говорят, я еще виноват остался. Тросоукладчик у нас намазюканный такой. Короче, все классно, сейчас будем смотреть. Проверю как раз, гляну сопротивление. Ну сейчас освободится кран, я включусь, тогда покажу, что за проблема. Вторую. Третью. Вот такая штука у нас, ребята. Слышите, как оно тарахтит? Вот это нам сейчас надо исправить. У меня есть очень большое подозрение, что это все-таки проблема с динамикой, проблема с вот этими диодами. Выключи кран! Я сейчас сам пойду выключу. Все, выключаем. Да, то что-то мне третья скорость не нравится. Но хотя бы успокаивает то, что на четвертой все в порядке. Так, я думаю, что все-таки проблема с вот этими диодами. Ох, ё! Я что-то думаю, что может быть даже с вот этим. Вот он похоже как меньше, этот диодик. А ну мы сейчас сразу со старта рванем к нему. Сейчас рванем и померяем его. Потому что у меня похожая проблема была на другом кране. Диоды мощные, 200-амперные. Так. Свою прозвонку угандошил. Оторвал провод. Придется ремонтировать. Сейчас достаю пультик. Так. Офигенно, как неудобно одной рукой работать, честно. Ничего, мне и подписчик обещал крепление, если что. Так, диод звонится. Правда, касается корпуса. Блин, ну неудобно реально. Реально неудобно. А ну подержи один провод. Да нет, нормально, а ну ты дотронься туда до корпуса. Как бы нормально. Так, ладно, тогда вскрываем их все. Какой найду, такой покажу, если он здесь проблема. Сейчас открутим все диоды, прозвоню их. Так, ребята. О, прикольно, кран не запускается, сейчас будем смотреть. Короче, получилась какая фигня. Пересмотрел я диоды, пересмотрел все эти самые опускатели, вскрыл все моторы, проверил щетки, вот вскрыл барно, проверил там этот самый, ой, раз, два, три, быстро хотел сказать, подключение, думал, может где-то что-то отгорело. В общем, выхожу я на то, что у нас проблема с нижним мотором. Почему? Потому что у нас вибрация и на первых скоростях, то есть первая, вторая, третья, на четвертой работает верхний мотор, нижний не участвует никаким образом, и на пятой как раз таки у нас работает нижний мотор. То есть раз идет стук снизу, причем даже на пятой скорости мотор работает полностью без динамики, то я делаю вывод, что у нас проблема там. Больше у меня как бы вариантов особо нет. Так что будем копать в ту сторону. Вот как-то так. Поэтому все мы запускаем, отдаем в работу. Пока так. И завтра все приедем сюда с инструментом, с талькой, для того, чтобы срывать моторы, выкидывать их, проверять, что там за проблема.
Ну что, ребят, при замене шестерни меня не было при разборе редуктора. Ну, хотелось бы показать, что произошло, почему был стук в моторе. Я со своей стороны проверил, перерыл всю электрику, как бы поискать проблем там проблем не было. И вот в чем была проблема. На нижнем моторе вот так вот расколошматило шестерню. Причем самое интересное, расколошматило только ее одну. Вот видите, зубья посрезала, поразбивала. Слава богу, не добралась до 99-й. То есть как бы только одна шестерня повредилась. На остальных, говорят, там все было четенько. Вот и поэтому она как бы стучала. Были удары слышны. Вот как бы такая фигня. Но сначала мы проверяем полностью электрику, чтобы зазря не сдергивать моторы. Ну, если когда-то будет возможность, я покажу, конечно, как и моторы снимаются. Вот, но вот такие результаты бывают работы редуктора. То есть, если есть посторонний стук, значит он не просто так. Причина, почему это могло случиться, ну, как бы точно не могу сказать, но есть вероятность того, что вот здесь вот стоит гайка такая, она могла послабиться, и шестерня могла начать двигаться, и, соответственно, зуб на зуб не очень попадает, и начала ломать. Ну, то ли еще какая-то такая фигня. Честно, я вам не скажу точно, но такие результаты. Ну все, давайте, поехали мы ремонтироваться. Дальше заниматься работой. А вы видите результат, какой был этот стук, причина этого стука. Все, всем пока, всем удачи.